Замечательно. Хорошо, затянули. Все это нахуй. Уходите. А где холодильник, Петя? Вот он. Вот так. А у нас тут пиздец, да? Так, значит, красная икорка теперь у вас на завтрак, обед и ужин. У вас красная икорочка. Так, чтобы было видно ее, красненькая, хорошенькая, жизнь красивая, богатая. Петр, хотелось бы понять, поближе узнать, чем простые люди в Колыване угощаются. Ну, у меня есть маленькое угощение, но возьму огуречек. Вот. И корочку заем. Побольше, наверни. Я